нажал F9. F9 и мы снимаем. <связываем> До добро пожаловать на сегодня игрушка. <связываем> а, Bloodline Champions. Так, сейчас я <связываем> выключу, выключу светло закрыл балка на шоком ремелизле. Да, <связываем> да, Чат, чат такие опасные. Итак, да, да, тут. Ну, как бы... О, даже даже. Да. Ой, не тот, не тот, не тот. Стрелок. Okay, Окей. Okay. Okay. Mm -hmm. Интересные чаты да тут это были. Дима, давай выбирай персонажа. Mm -hmm. Ты деревяшкой будешь. Mm -hmm. А, да, нет. Опять сым. Да, О, нормальный нормально, не мне не понравился. Волшебником. Да, на экране выйдет, тут, кстати, из нижнего что я аж один час проиграл. Так да. что мои скиллы в игре просто... Просто да, нереальны. На, на пиковом уровне. <laughs> <laughs> да, я знаю, что один день три часа проиграл. Хоть давно это неправда. правда. Mm. Фу, карта есть такая интересная. Да, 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 да. Тебе пинг опять сюда по всему скачет возможно, да. Возможно, искать. Звук какие-то с нехорошей бухтики, но ну, вроде справилась. Ну, надеемся, что не справилась. Она, а, она бачь, даже медальончики стоять, бачка, она какие-то ну, мордашка А что за медальончики? А там всякие параметры повышают твои там силу, выносливость, типа, ловкость. что то руками махает, чувак? А, я не знаю, все махает. А, ценных эмоций видишь, типа там. Ну, всякие разные. Типа танцы. Вот в вообще опасные эмоции. Да, такие опасный чувак, самый мелкий с кему с монстриком на голове так увеселен товарищем что надо делать а, ну как бы как бы суть игры фан гар <laughs> и месиво и мать у, и мать у <laughs> <laughs> ну как обычно <laughs> Не, как и все а, игры чья игра то хотя бы а чья играю? я, если честно, без понятия, Дима. Криворуких а... российских корейцев? Там, там, да, криворуких российских корейцев, именно. меня, он деревашка развернул. размером. у меня, вон, э, размеры, ну, у меня вот... уже какие-то якийсь... бангох, вот именно вот бангох, наверное, один не раз... разрабов игры. Дивись, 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 как вполне Да, ну, тут зараз будут какие тупо бои, на 4 противника из одного клана. Они, судя по всему, играют в команде. Ну, то есть, на вишек у них слабо. Большую всю свою часть жизни они играют всю полную игру. Это непонятнейшую игру, да. Вот. Они сразу кинулись все на меня. И на меня, и на всех остальных чуваки из нашей команды. Я вмер, короче, опять-таки я воскрес, я хватаю крыла я лечу, я быстрый, я фух, телепортанувся. Там они нас не мисят туда, я шесть пытаюсь мутыты. Я а. прорываюсь, прорываюсь на базу, отгребаю. Дальше прорываюсь на базу, умираю. Ну, если честно, с одним кланом походу у нас нема шансов. Тут были военные вас тут Да, да. Чувак, ты тут вот, кстати, файно Да, ибо ой, если пышей. Ник чувак. чувака. Окей. Okay. Ну вот ты что. Отличнейший ник. А тут можно выйдет с боя и новый начато. А, так треба цей, что завершить, потому что буду что-то дезертируем, я даже завалил деревяху, хоть и кишо. Дезертируем, допускаем, надо считать. Ник этого чувака. Ну ты полный флаг. Ладно, у меня сейчас быстро. Ух, ты дивись мы еще даже не хотел одного. Ой, а что нас? Чудо игра. Чудо игра, я сейчас не понимаю, что происходит. я зажимаю 32 клавиши. Тут такие дикие-дикие-дикие, дикие весело, Диму Димопачин крыс поки. Вау! А ну киш. А где артефакты их не? Не знаю, там на их на базе наверное. А да, сюда нереально прийти. Вот я тоже. В прошлой карте, пусть было бишь реально, да? Тупо unreal. Вот, ну мы играет сразу видно в команде, так не погано кстати. Знаешь, потому что какие-то дротный клан. Да по любому типа как в танчиках рады. Ух ты, даже кто-то артефакты забрал. Да. Нет. Организую ему прикрытие. Я организовал ему прикрытие. Быстренько организацию мы накрыл. накрыли. <laughs> типа, чувак, ты кто такой? Давай, до свидания. Я же воевал с двумя древяхами, они даже полнохпались Сейчас бежу спасаться наш... прыжок я вижу в непонятнейшем в Дело тут их е. Ай, мы не даже. Вот. Игра досить така активна, вы умираете, вас опять, умираете. Геймплей просто на пиковом уровне. Море фана. Дима, давайте где штука прыгает, давай давай ее убьем. Море фана, море респа. Да, море респа, море смертей твоих. Да. Они мало важны. Так, мы на микрофончик вот. куда полетел. Вон из тут идут, я их боюсь, я прыгаю. В них Вот, красная команда победила. Шуть Выключается. Выключайте запись, мы запускаем <laughs> <laughs> А сити мы сыграли. Буквально, буквально минут пять, наверное, не больше. Ой, а ч бы на одну А, я бы я взял соло соло. Играть с друзьями поиск Вот. Даже нас накинул уже опять с чуваками, я рады. Угу. Надеюсь, надеюсь, что не угу. Да, да, да. Надеюсь. Ты, ты, ты запись не выключаешь Не-не, не, не, не выключал. А ну-ка не хочу снимаю, конечно. Бачить это как менюшка. Грешна. Вот. Так что, кстати, есть такая вещь, как особенности. Там, типа... А, да, мне уже прошло совершенно про особенности. Стачек, Там, да. типа, как в и цей, таланты. Да-да-да. Там можно накладывать и что-то. Ну, кстати, в раз будет намного отсюда судя по всему, себя, ибо чувачки, какие-то ранги. Новичок, новичок. Восьмой уровень. Первый уровень. Да, лентяй низкий ученик. Уровень. Ну, там, это уже покруче. Ну, кстати, прилага даже надо, при том, что их только двое. А ты больше на надо, надо. Он, бачишь, стрелочка сверху надо запрос. Ага. Сверху стрелочка злая, а у нас... Вот он. Нет преимущества в нас, а у них есть преимущество. Все наши слонялы куда-то спломите. Ну, сам поиск персонажа достаточно нудная вещь. Да, тут, короче, просто, тут в большая очередь, чтобы детей в бой. Ну, ну то, то есть маленькая очередь. Что-то пождать три часа. Ну, не всегда, ну, не прям такие Просто все слоты заняты, народ так ломается, что все слоты заняты, сервер перезагружается. У нас вон три слота вообще, там, боевые Ну, там, в хаты парить І, Дане чудо можна поіграти благодаря запускатору в Битфогейма. Да мы начинали поіграти лінійку на Європі, но запускатор от Еврофа в нас не запустився. То прийшлося грати в чудо ігру. Надіємося, що сьогодні зайдемо в Линевич, может быть дальше. Ааа, пока можна як взяти перший левел. Да, это Не, там сейчас вообще, я повні заходив колись, то кач упростив на перших левелах. Вот, нам ще одного чувака не вистачає. У нас є перевага доверсать. З бордерлендом вийшла лажа. Да, з бордерлендом лажа. Я прийду до тебе з нотом відбиратися. Да, нам придеться через лані грати, потому що... Stage. Ну не хочет их запускать. Вот, так на окошко выбора персонажа. Вот я выбрал. Козябрика и хуй. Козябрика. Чупакабра. Да, да, чупачабра. Чупачабра. Кстати, похож, похож. Опять за карта тупорыла. Опять чуваки кисливану и опять не попал. Опять я выбираю чупачабру. Это так все мое будет. Это просто типа игрока же. Ты уверен, что ты хочешь играть чупачаброй? Mm -hmm. это специально, чувак, все, вышел. Это проверка. Проверка. Твоей Может, по храбрости. Да. Желаю mm -hmm. и прочее, прочее. Настойчивости, вещи. упорства И труда. Да. Вот, опять. -таки. Небесный храм. Эл. Сидия. Опять-таки, <свят> ты слышал. Ему да, все с ним все-таки продавать. Наиграть у Патябры. Да, все-таки у меня закликает. Ну, вообще, наверное, закликает не играть в Трололо. Это интересно, у них кто разработчик даже будет. Ну, скажу, я не кирую Я не думаю, что это чуваки от Фагейма и сделали. На это кривой руки русский китайцы. Не бойся за Акелы. Вот я, я сейчас не думаю, при уходе что писал. Не бойся, то чувак за Акелы там. Постол, Постол не вышел, то он не решили сделать это. Да, да. Думаю, все-таки решил играть в Чабры. Да, я все-таки, знаешь, на стадии. Вообще, а, кстати, я такая вещь, костюм и оружие, бачу. Mm -hmm. Можно. А за что там куплять? За голду или за прости. О, мы даже попадаем сегодня в бой. И даже mm -hmm. его заснимем, если все mm -hmm. окей <laughs> О, кстати, Чупачабры, mm -hmm. Чупа Чабры. Вы там посередине такие зеленые чуваки, меня них Чупа. Ой, то есть нас. Чупа? Чупа. Чупа, точно чупа. какие-то реально чупа. Ну иди. Вот, пафосна заставка. Не в одной игре нема такого перед началом раунда. Да, таки. показывают. и с кем нам предстоит браться, и кем... Подключается директ X11. Да. Шайдеры 18 уровня. Да. Так, шейдеры 9.0, шейдеры включаются. И в панити разбегаются по сторонам. Денький тут чудо. Вот, я стою такие с пистолетиком и косичком и базукой такой. Мы через с Димой двое тики бежим, мы а без никого не мах, хотя нас по идее пятый мое вот. О, тут же бой, да. В общем, дело. <laughs> <laughs> Дело-то, вот тям. Ой, я улетел в непонятном направлении. Сейчас застану кого Воу, я застану когось, а может не застану никого. Ну, будем надеяться, что а все. Что F2 коз... дает? F2? А что F2 дает? Я пытаю. А, F2 это какой-то медальон хаоса, я без понятия. Это медальон хаоса дает. А как ты не видим, что я а, а, я мне вот такие скил, я бачу. На какие им так Йо. Ю. А -а. Вот. Я хватит. Классный 300, 300 кнопок. Да, одна из части игры клацами 300 кнопок. Что немаловажно. Я взял артефакт, но я сразу же его потерял. Ой. Брям кры крылышки. А, не бери крылышки. <laughs> будешь. А, бы просто на крайне вставать. Стоешь на крайне. Тебя сразу в море фан и висели закидай, да? Да, ну сразу на слив, короче. <laughs> Вот, я кость как грелку замочим, не напасала. Вот, нас бачу, то АФК, а, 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 блин, опять на боковую залез. Вот, я даже кость замочил, тики шо, опять-таки. Я слепый. Воу, я тоже. Вот. Я погиб. А, слепым, кстати, ты бы вот такие чуваки, тебя. Да, я знаю. Я уйду. Вау! Wow, а ч тут это наша база? Тут, а ч тут не наші чуваки? <laughs> тут вон не наш чувак несе наш артефакт. Эммм. Ehm, наша полоса, типа, полна, это значит мы выиграем. Um, наверное. <laughs> <laughs> О, ты несешь артефакт. Це вообще количество не наш несу артефакт. А это вообще количество жизней наше. Вот. Так, за тобой уже выехали. За мной выехали. Ну сейчас мы з ним розберемося, я так думаю. Мене пробує вбити. Но я так легко не здамся. И і, і він труп. Так, а Ну, Я можу визвати ярость. Можешь пока не визвати, все одно нікого нема. Вот, мене якась зелена тітка отхилила. Я їй примного благодарен. А, це кстати чупа. Оу, я залетів самий фан. Та эф! Я снимаю їхню структуру. Есть, я когось замочив, да. Ты замочив стрелка, якого кого я почти добив. Це твои проблемы. Я лечу до вас. Причипай мене! Трошечки в я зараз тут движу. У тоже трошечки в Трошечки в тебе. Да. Итак, мы вошли в кураж. Мы начинаем злостно тут всіх наказувати. Огибать. Вот. Читерский прям такі. Вот, я залетел в толпу, что-то стал стоять, ничего не делаю, и мне <laughs> Диму делюсь, тоже там глупый. А я тут даже кого-то и меня убивают Ты поздно пришел. Вот. А что время до победы красной команды, если мы выигрывали? А, у них наш артефакт, судя по всему. Да, у них наш артефакт, все на все. Давай на получи... пойдем, заберем его. Это как бы, них уже получилось очков, у них побегли, их артефакты заберем. Иди, поделюсь тут, то есть. Я их на себя отвлекаю. Забирай артефакт. Я не знаю, нашему Ну мы я сюда... забрал его и назад <laughs> оставил. <laughs> я probably. не знаю, наши мы сюда пришли вдвоем. А наши вообще тусуются без них на Д. Да вон нас просто один бачит, типа, тупняк а, ловит. Мы в нас меньшинстве. Один... Да, нас еще один АФК mm. Я бы сказал бы, что они робы. <laughs> то, что барсик любит делать. <laughs> я так подозреваю. <laughs> Кстати, <laughs> день копал. <laughs> Наверное, именно потому его не Он слишком занят. Не, ну не штатный сотрудник. сотрудники. Винджи вообще, наверное, до сих пор запустил Майнкрафта. Играет в Майнкрафт внештатный сотрудник нашей корпорации а. зла. Ну, Барсик вообще буквально дня три назад кричал, что Майнкрафт это говно полнейшее, как в него можно играть, это квадратная какая-то муть. И сегодня заходит и кричит мне в скайп, запускай сервак Майнкрафта. Да, вот. Так что, походу, все, чувак лип Кто-то факелы, салюты пускает. Что, не больной, что? И надпугает врага. Да, я чуваку на 300 урона прописал. Вот, чтобы ты добыл. Там не добывай. Да я как бы бачу, все, я труп. Вон там наш чупа и трошечки даже разрулили ситуацию. Потому mm -hmm. что ты чупа. Mm -hmm. Давай При... по центральней. Давай, я же пишу тут <laughs> Давай по центральней, стои. А давай, я цеп, брав. Давай станем тут на мостику и будем дефать и наш цей. Давай. Ах, вертайся назад. Сюда, еще. Я же и прописал по щамку мысль. Я тоже. О, тут такая зелена муть. Давай на ней навишаем. Я навишую по їхньому цьому магу. Ага. О, кстати, я його за застане тільки що. Якась, їм щось там співає. Якась музика непонятно включилась, вот-вот. Море фана, экшена. А я сейчас застану цього. Оп, він мене О, мене настане. Кстати, адска финя оця вот, що зараз там пригає, Досить быстро. его лучше уничтожать в первую очередь. Так Бед вот, он меня в первую очередь. У набралась ярость, но воно меня зарезало. Фух, я же якось... Я Меня же артефакт раз. хочет морозить, чуваки! Я не дам. Чумачечи. Э, артефакт отдай! <laughs> э, артефакта верни! <laughs> Деньги артефакты есть? <laughs> То <laughs> нибудь быстрый, как сволочь все, мы уже его закромсали. Мне вспомнилось сразу цей. Анекдот со сталкера. Знаешь, как макает сталкера э, в воду бандиты, типа. Кажет, деньги, артефакты есть. Чувак, да нету, нету, его дальше макает. Деньги, артефакты есть, да нету, нету. Дальше макает. И стоит, такие, ну что, деньги, артефакты есть? Они такие, ну чуваки, вы либо макайте поглубже, либо тримайте дальше, вы ничего не бачу. Ну Так, сейчас мы бегая. Опять тебе, блин. Чупакабра. Он ну, здесь точно чупакабра. Так что мы Блин, да ну я что-то не решаю, я пока я вот здесь не О, я возьму с тобой жизни пока А <сих> Там бачу все шарики красные выпадают. Да, так. да, я их сбираю наши. Жизни типа. Ну не восстанавливать жизни. Да. Да. Ну типа того. Или делают вид, что смотрит. Ну короче, как -то. Типа Ты понял. <сих> вот. А, кстати, еще один, по-моему, способ набрать очко. А, нет, может, мне показалось просто. Нет. Блин, у ну, про тут... нас один чувак АФК, и за этого мы сливаем 2-0. Мы 2-0, да, кстати. Кстати, именно так мы стану спорта. Я кого зарубавший. Да ты вообще я, О, нашел. Да я там рубал, кого Я застанувший даже. Еще раз. И я на чуды. Воу, и видно меня забыл все-таки. Снизите игру. Ай, не добыв его, Винники сильно живучий. Михайлович. Ой, елки, палки, ничего, что ну, отхилился? Ну, за что мне такие? Я лечу. Вот он. Ловим его. Все. Красавчики. Так, и наш наш флаг в них, ну, то есть артефакт погнали. Наркотик. Okay, бачу зачем? ярость. Как бы надо срочно забрать артефакта. У лаги как Ой, я не смог забрать его. Наш чувак пробовал только забрать артефакт, но опять ты. в меньшинстве. Чупа предлагает сдаться, я не успел нажаты на да. Я тоже не успел нажаты на да. Тебе пинг, кстати, глючить. Вообще миллион. Я вообще сейчас не пойму, что я рублю. <laughs> Убивай всех. О, все нормально? Да, нормально. А то меня так космичным образом порекинул из, одного, из одной части экрана. Опять, меньше. опять, опять, опять. опять. печалька. Блин, задумал ты. Ну я ничего не трублю, это все. Да я как бы понимаю. Чувак, предлагаю сдаться, я предлагаю нажать туда, ибо нас на ночь чувак раньше. Ты выйти? вылетел? А, о, я не. Ты тут? Да я получаю еще уровень. Вот так вот. Я буду йоу йоу, йоу. йоу, йоу, Да, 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 ты тут? Да, да, да. Окай. Ну, наверное. Блин, ты так ужасно, что ты? Ну, значит, треба останавливать запись и хватит. шоу что, что, что,